Всем привет, ребята! Сегодня у меня будет видео типа слаймеров, которые меня бесят. Хотя сама я не слаймер. Погнали. Слишком близко. Hello. Слишком далеко. Погоди, да? Липкий. Так, ребят, вот такой вот слайм. Вот такой слаймик. Ой, что он слипнет как-то. Ой, фу-фу-фу. Ой, фу-фу-фу, ребят, он липнет. Слишком болтливый. Короче, я купила такой слаймик. Вот он очень классный, правда, немного липнет. Ну, короче, вот он такой классный, весь такой. Не-не-не-не-не. Он такого цвета, знаете, не очень, если честно. Но цвет, в принципе, не такой плохой, например, как он липнет. Если честно, он так мне не понравился, но я его купила, потому что он был очень классный, когда был в упаковке, но сейчас что-то он не очень. Я его достала, он как-то не очень. Сплошное тыканье. Я как раз уже кое-кого убил. Врушка. Короче, ребятки, этот слайм такой, знаете, вообще не липнет. Ой, вот, вообще не липнет. Такой классный. Цвет у него тоже, в принципе, классный. Его достаточно много. Вот, его достаточно много. Он не прилипает к столу, вообще не прилипает. Вот. И вообще к поверхности не прилипает. Да, не прилипает. Нет, не прилипает. Нет, не прилипает. Псих. Короче, я купила этот слайм, вот, купила этот слайм, короче, вот, он такой классный, вот, он прилипает немного, вот, но сейчас это устраним неполадки, блин. Пофигист. Я понял. Я это делаю. Оранжевый... Водил. Я знаю. Но не всегда. Царапка. Это. Если будет матч, Слишком маленький. тут М14, бери быстрее. Маш, по мне смай!